службу uh -huh. в такий випадок. Uh -huh. Така ситуація в країні, звичайно, вперше. Чуть-чуть, не спіши, не спіши, не спіши, не да? Все ребята, Не спішіть, будь ласка, ми ще не почали. Стоїм, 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 стоїм. Командир в курсе все, стоїм. Вот. Ты не меньше військовослужбовцы. Игорь, Игорь, Игорь. Да, Панова, да? Панова. Все, Да, то есть. Морально психологически. Скажу, не на камеру. Все выключены? Да. Все подключены? Да. Да. На микрофон представьтесь. На русском? На русском, да. Да. Зараз все на Старший лейтенант Могила Виталий Сергеевич, офицер отделения по работе с личным составом. Что хочу сказать по поводу за время прохождения мной военной службы. Такая ситуация напряженная вот, в стране впервые. Относительно этой, такой напряженной ситуации могу сказать одно, что морально-психологическое состояние наших военнослужащих на высоком уровне позволяет выполнять задачи за своими прямыми назначениями. Личный состав будет выполнять свой конституционный обов обовязок, это в любом случае то есть непосредственно будет заниматься защитой неприкосновенности наших государственных границ и нашей территориальной целостности. Какие настроения Значит, среди личного состава настроения, морально, моральный дух на высоком уровне, они готовы полностью в любое время, в любом месте выполнить поставленные перед ними задачи командованием. А вы психолог. Можете охарактеризовать, насколько важко солдатам у Крыму сейчас психологично? Психологично? по первых могу сказать, то, что на данный момент, на данный момент в связи с той сложившейся, ситуацией, блокировкой вот этих вот воинских частей, они находятся в полной изоляции. Это во-первых. Во-вторых, как бы это сказать, неопределенность их неопределенность. Что с ними будет, это психологически очень тяжело. Очень тяжело. И, состав... и в, первую очередь, в первую очередь это составляет как бы... Это есть предпосылки к, возника... к возникновению у военнослужащих, те, которые находятся в Крыму, так называемых, так называемых психологических боевых травм. То есть с ними, мое мнение как психолога, да, с ними должна после того, как закончится вот эта вот вся, э, исчерпает себя этот весь так называемый конфликт, должна быть обязательно работа психолога. Чем можно так що что російських российских военнослужащих спрямовані на те, чтобы морально подавлять солдат наших? Ну о чем говорить? Вы сами все прекрасно видите. Вы сами все прекрасно видите, какая там сейчас ситуация, как, они, как себя ведут военнослужащие наши и как ведут себя военнослужащие Российской Федерации. Конечно, это, скажем так, мне не нужно констатировать этот факт, это все будет и так видно. Цивильное население может как-то помочь нашим военнослужащим? Конечно. Конечно. Чином? конечно. Основное, основное, основное это э, гражданское население должно поддержать, поддержать как морально, так и моральный дух личного состава, который там находится. Основная поддержка это для них сейчас очень важно. А каким самым чином? Сашковецковичественно вы они заблокованы и цивильные что-то не пропустят все Нет, можно? ну почему же они могут общаться там на КПП еще mm. где-то по-любому? Это этого же никто не запрещает, правильно? работа uh -huh. okay. okay. ну, звичайно, конечно, в тех частях, которые находятся сейчас в Крыму, я думаю, там в каждом, в каждом воинском подразделении есть э, зам э, замкомандира по работе с особым складом. То есть они проводят соответственную работу, так же самое, как и у нас сейчас ведется, мы уже неделю на казарменном положении, проводим соответственную работу с личным составом, как-то пытаемся организовать досуг личного состава, то есть снять какое-то напряжение, постоянное информирование личного состава о тех о том, что происходит в стране, то есть снятие стресса показываем постоянно художественные фильмы, какие-то, а? Какие? Какие? Разные. Разные. Например. Ну какие, например? Например, не знаю. В бои идут одни старики. Да почему бы и нет? Кстати, вот недавно показывали разведчики фильм. То есть разнообразные. Разнообразные. Какие-то комедийные фильмы, то есть для снятия морального напряжения. То есть репертуар может быть разнообразным. И российские фильмы. Так,